Всем привет, ребят! И вы попали на канал Ольга Гетманова. И перед данным видеороликом прошу прослушать одно данное сообщение. Иначе вы кое-чего не поймете в сериале. То, что одна собака будет играть роль кошки. Как и вот эта собака. Кто не знал, это правда собака. Ну и как бы эта собака играет роль мамы Златоглазки. Именно вот эта собака. А та, которая будет играть следующую роль, то есть вот эта собака, фиолетовенькая, она будет играть роль сестры Златоглазки. Ну и спасибо за то, что выслушали. Начинаем. Мам? Что, Гладкоушка? Я, наверное, пойду? Да, конечно, идите. Что? Мам, одна кошка говорит то, что наше племя вообще очень некультурное, плохое. И то, что я предводитель, драная кошка. Прям вот так она и говорит. Так, а что тебе надо-то? Как что? Я же тебе только что сказала. Ну ты мне солгала. Разве я по тебе не вижу? Ладно, но я будущая предводительница. Позволь мне тебе напомнить роль предводителя. Надо заслужить. Если его не заслужишь ты, то кто-то другой. Более лучший воитель. У меня даже уже есть большие сомнения, то, что ты эту роль получишь. Что? Да, у меня это сомнение. И да, сейчас не надо мешать мне делать мою работу. Мама! Я не хочу ничего слышать. Иди погуляй по лагерю. Что тебе надо? Да, глубина. Вы, конечно, извините за то, что я беспокою, но это слишком серьезно. Тихо! Так что ты говорила? Так вот, это слишком серьезно. Неподалеку я слышала лай собаки. Что? Да, лай собаки. Я сейчас вернусь. Что ты рычишь? Драная кошка. Вообще-то ты не имеешь права меня оскорблять. Еще как имею, ты пристаешь к моему лунному свету. С чего это он твой? Он мой будущий... Он... Давай не сейчас. Он мой спутник вообще-то. И если хочешь забрать его доверие, то заслужи его даже сначала. А я этого добивалась 2 луны. И это было, знаешь ли, очень трудно. А ты думаешь, что это несколько закатов? Поэтому твоему. В общем, тебе стараться даже не надо. Он выбрал меня. И вот такая вот жизнь. Все, а теперь я пошла. Даже не старайся заслужить его доверие. Она у меня еще попляшет. Племя! Ладно, надо идти.